В этом интернате находятся только цивильные люди, мирное население. Если будет принято решение о нанесении удара, чтобы вы понимали, что ударят именно по мирным жителям Курской области. Там военных нету. Знаем, да, мы в курсе того, что гражданское население находится вот в этом интернате. Мы об этом и так знали. То есть, что их туда свезли. В школе интернате суджи мин жителей, как вы говорили, их не должно быть апте а как же тогда, получается, ты можешь, а два дня к ряду лупят по интернату, и люди ночуют просто в холоде, фактически на улице, без печек, без окон, без ничего. Там почти 90 Слушайте. людей. Слышишь? У меня нету таких, как говорится, возможностей. Это вот с другой стороны подразделения, которые идут, они, может быть, лупят. Ну, дети, женщины, старики, они не должны страдать. Но если я дам слово... Лібо я я, либо я это це 1 лютого російська армія нанесла авіаційного удару по школі-інтернат міста Суджа. В інтернаті знаходилось близько ста чоловік місцевих мешканців. Повторюсь, це були літні люди і люди з інвалідністю. І поки українська армія в особі військової комендатури рятувала людей, генерал тікток військ Апті Алаудінов почав. Цинічно брехати про те, що сталося, що це зробила українська армія. Аптіал Водінов розлого розповідав, як він намагався самотужки організувати зелений коридор для мешканців суджі, розповідав про перемовини з офіцером з комендатури, не називаючи його прізвище. Але перемовини були саме зі мною. І зараз я хочу показати, що саме говорив генерал Алаудінов, як цинічно він бреше народу Росії. Кува экран На меня просто вышла вот эта девушка, я ее если честно никогда в жизни не видел, я ее реально в жизни не знаю. То mm -hmm. есть она вышла через моих знакомых людей, попросила помощи, чтобы я помог. Ну, попросил, чтобы не было никаких ударов, не нанесли. Ну, если честно, я могу это сделать. И если я скажу, что я это сделаю, то я не знаю никого, кто нарушил бы мое слово. Я сказал, я готов организовать любой коридор для того, чтобы вывести наших мирных жителей. Он сказал, все хорошо, я сейчас переговорю, дам ответ. Короче говоря, он переговорил, дает ответ, говорит, что он не может их вывести э, через типа линию боевого соприкосновения, он их может только вывести в обратную сторону. Я говорю, хорошо, я готов организовать, сделать что угодно, вывезите их тогда в обратную сторону. А теперь я хочу рассказать, что же осталось на самом деле. Нашою метою телефонних перемовин з паном Аллаудіновим було дізнатися, як ми можемо далі продовжити рятувати людей: людей, яких залишила російська влада, людей, яких знищує російська армія, в першій телефонній розмові пану Аптіє розповів, як ми евакуювали 46 людей, в тому числі батьків з дітьми і суджі в Білорусі, і як що потрібно зробити для того, щоб И надалее продолжить нашу ритуальную миссию. Тот вариант, который предложила мне Алена, я не могу нарушить международное гуманитарное право, потому что это нарушение гуманитарного права. Вывести их через линию фронта я просто не имею права. Почему? Потому что осуществлять вывоз, вывоз людей через линию фронта может только третья сторона, в данном случае Международный Красный Крест. Все остальное это получается что, ну, противозаконно. Я не нарушаю закон, поэтому мы готовы вывести этих людей на территорию Украины. И так как вот этих 46 человек, которых вывезли, я в этом принимал тоже участие, передать через белорусскую границу, передать русской стороне. Я знаком близко с Москальковой, то угу. есть, я так понял, мне надо с Москальковой переговорить, да, по поводу вот этих людей, чтобы их -то на, там она встретила или ее представители были, что-то такого рода, да? Значит, смотрите, вся история на самом деле, мы бы всех людей уже могли бы вывести на территорию России, но именно вот офис Москальковой бездействует, то, что она вот пропиарилась на том, что сделали реально мы, Комендатура военная. Uh -huh. То, что мы людей uh -huh. спасли от обстрелов, авиационных бомб. Это ж не выдумка, это так оно и есть. Мы эвакуировали людей под бомбами авиационными. Это населенные пункты Сверликова, Лебедевка, вы это прекрасно знаете. Вам статистику все эту подают. Но см смотри, смотрите, вот смотрите. Я вам сразу скажу: я вообще не в курсе вот этой статистики. Я этой. вас в этом и не обвиняю. Я вам просто говорю: что люди были эвакуированы э, в интернат Суджа. Значит, что надо. Для того чтобы заработал Международный Красный Крест и дал гарантию того, что они вывезут, они должны получить согласие двух сторон Украины и России. В данном случае Украина готова вывести людей, что она уже и делает, вывозит людей в безопасное место на территорию там, Украины. Да? Офис Москальковой почему бездействует? Бездействует, потому что он не дает добро Красному Кресту. Дальше работать. А с каждым днем, вы сами понимаете, что это все сложнее и сложнее будет и вывозить. Еще не все люди эвакуированы из сел, которые обстреливаются. Поэтому э, в этом вся проблематика. Если бы было принято решение офисом Москальковой, что да, мы готовы принять народ России обратно, э, мы бы их вывозили и партиями, либо всех сразу посадили в автобусы в Красный Крест, и отвезли бы на границу с Белоруссией. Даже если Москалькова этого не делает, <coughs> если бы я на вас замкнул бы депутатов Государственной Думы, вот хорошо, вот я сейчас с ней разговариваю, с Москальковой, вот я посмотрю, что она говорит. Я попытаюсь подключить всех, кого можно даже без нее, вот депутаты Госдумы, они идут по на границу. Вы привозите этих людей. Это что же тоже жест доброй воли вы делаете? Раз вы взяли этих стариков, привезли к границе, а передали вы их. Вы определяете место, я туда отправляю людей, которые их встречают. То есть вы сделали шаг, ну потом уже, как говорится, вы можете сказать: вот пожалуйста, вот тут вот помогите нам. Мы будем делать ответный жест точно так же. Сколько человек, о, о скольки э, человеках мы говорим, вот, о скольки людях, о которых, вы, о которых вы сейчас говорите, что вы готовы вывести границы с Беларусью? Ну, это где-то в районе 200 человек точно есть. Это в районе 200 человек. Так, хорошо. Ну, ну давайте тогда я уже конкретно этот вопрос сейчас поставлю с ней переговорю. То, что я могу решить, я всегда решу. Если я не смогу это сделать, я вам скажу, мужики, вот смотрите, вот это я не могу сделать. Но если я дам слово, либо я умру, я, либо я это сделаю. После первой телефонной разговоры я, честно говоря, зрадил. Я думал, что наконец мы сможем помочь всем жителям Суджи, что мы сможем врятувати этих летних людей и людей с детьми. А вы уже после второй беседы я разумею, что у пана Алаудинова не складывается. Алло. Алло, Алексей. А, смотри. Да. Еще а, день-два мне нужны для mm -hmm. того, чтобы конкретно решение озвучить, mm -hmm. а, потому что а, ну, не смогли они мне внятно еще пока дать ответ. А, то, что я должен сделать, я любой вопрос готов решить, но... Как ты понимаешь, люди чуть-чуть э, там э, ну у них свои тараканы как говорится поэтому ну, давай... Я ж был прав, наверное, что говорил, что им это не интересно. Я потом тебе скажу, э, там не, не в том вопрос, что им конкретно неинтересно, а mm -hmm. вопрос в том, что слишком много э, людей, которые должны там дать отмашку, согласие, там, короче, такая тема там. Mm -hmm. Поэтому mm -hmm. дай дай мне еще день-два, и я примерно вот в это же время 9-10 часов, вот mm -hmm. между этим я уже конкретно наберу, и мы с тобой по видеовызову все это обсудим, уже обговорим. Ось так, беканням, меканням російський генерал почав виправдовувати, що в нього щось не виходить з організації зеленого коридору. Так хто із нас злився? Але чи хотів Алаудінов допомогти цивільним мешканцям із суджі? Гадаю, що ні. Зразу би хотіла б говорити, коли буде прийнято рішення по вивозу евакуації людей. Могу ли я обратиться там, щоб в тот день там безпечно вывести, щоб никакого не обстрілу, не в піввішки, не дай Бог, щоб не прилетіло? Абсолютно, без вопросов. Ось так. Обіцяв Алаудінов і зелений коридор, і безпеку мешканцям суджі. А по факту, прилетів кап по інтернату і зруйнував будівлю. І після цього генерал Брехун. Почав розповідати, що то все українська армія. Але вже в першому реченні свого виступу злив армію Росії. Друзі, всім доброї ночі. Думав, що доїду, запишу відеоролик. Ну, так як я задержуваюсь, їхати зараз ще залишилося достатньо таким. Рішив записати відеоролик і сказати. то, что я думаю по поводу вопросов о том, что российская сторона ударила по школе-интернату в Судже, где находятся наши мирные жители. Акцентую вашу увагу на цитате. Что я думаю по поводу вопроса о том, что российская сторона ударила по школе-интернату в Судже. Как говорят, еще никогда не был так близкий до провалу. После этого генерал ТикТоку, Хотя у нас-то бредятину. Так что получается, прикрываясь мирными жителями, развернув внизу штаб, просидели вы, везде вы этих мирных жителей держите, прикрываетесь ими, а потом еще рассказываете сказки о том, что русские куда-то кого-то ударили. То есть, -то Алаудинов пытается убедить всех, что украинский штаб находился внизу, а цивильные – сверху. І українська ракета була націлена на свій штаб. Серйозно, на свій штаб, це може вкластися лише в голові глибоко хворої людини. Це відверта маячня. Все керівництво Російської Федерації знало про те, що там знаходяться цивільні люди. І сам Алаудінов про це повідомив в нашій телефонній розмові. В этом интернате находятся только цивильные люди, мирное население, там военных нету. Администрация вся вот этого интерната, это все цивильное. Я это к чему говорю? Для того, чтобы, если будет принято решение о нанесении удара, чтобы вы понимали, что ударят именно по мирным жителям Курской области, там военных нету. А, я понял. Ну, вот смотрите, э, на, насколько я, если честно, э, по сути же, я, я просто не буду даже ничего скрывать. Э, и, насколько я знаю, по сути же, вроде бы там никакого такого удара никто на данный момент не планирует. Mm -hmm. Значит, э, в принципе, то, что нам надо знать, мы... Э, знаем, мы в курсе того, что гражданское население находится вот в этом интернате. Мы об этом и так знали, то есть, что их туда свезли. Э, об этом э, доклад, насколько я знаю, он был где-то месяц, э, полтора назад, по-моему. Что их сразу туда свезли, мы в курсе об этом. Уже после этой разговора по интернату начали бить дроны. А потом был прилет авиационной бомбы. И послух это еще про себя скажет сам Алаудинов. Я могу проконтролировать, чтобы там где-то что-то не, не бомбили, ничего не делали. Могу попросить, чтобы остановить направление и, и то, и за свое направление там не вообще 5 секунд никаких проблем. Тут я могу дать команду, сказать, чтобы никто ничего не делал. Ну а как же тогда, получается, ты можешь, а два дня к ряду лупят по интернату, и люди ночуют просто в холоде, фактически на улице, без печек, без окон, без ничего. Там почти 90 Слышишь? людей. Слышишь? алексей да. я я не, не луплю по интернату я у меня нету таких как говорится возможностей с той с той позиции где я нахожусь лупить по СУДЖИ, по интернету. у нас такой вот, это вот с другой стороны подразделения которые идут они может быть лупят ну, я же с ними со всеми не на связи Но ты должен понимать что я не министр обороны что понятное дело Що я не командуючий округом здесь, у мене є свой участок, за який я отвечаю. Ну, возможность вийти на кого угодно, вона у мене є. По суті, Алаодіну у цій розмові злив інші підрозділи російської армії та Міністерства оборони, що це вони обстрілюють, а не він. Я хочу звернутися до мешканців Курської області. Якщо ви колись захочете. Подати судовий позов на людину, яка віддала наказ на вбивство ваших рідних та близьких, я готовий надати повний запис усіх телефонних розмов, як доказового базу.